привет! С вами канал Самодельница вещей. Сегодня я покажу видео, как сделать кошелечек своими руками с двумя отделами. Также это подойдет как подарок на Новый год. Нам нужно всего лишь листочек А4. И для первого нам нужно сложить его напополам. Провести вот такую вот одну диагональку. Потом развернуть и сложить вот так вот еще вторую диагональ. Разворачиваем назад, берем наши уголочки и загинаем к серединке. И да, я захотела, чтобы мой листочек был кошелечек был необычный, поэтому я нарисовала вот этот рисунок. Я не знаю, где он получится и как выйдет. Вот так вот и делаем. Теперь нам нужно уголочек загнуть вот примерно вот до сюда, оставив сантиметр. Вот. Вы можете загнуть чуть-чуть меньше. Вот. Теперь нам нужно вот эту часть загнуть к серединке. Ровно-ровно. Вот. Выравниваем все. Уголочек делаем ровненьким. Вот. Переворачиваем. И складываем с другой стороны тоже. Теперь нам нужно вот это перевернуть и сложить вот эти части к серединке. Вот берем вот так вот, складываем. И с другой стороны точно так же. Вот. Потом ложим вот так и вот эти вот две части вот так складываем. Потом, вот видите, у нас здесь получилось два отдела, на них хватает закрывашки. Мы достаем отсюда вот такой вот уголочек и вот закрываем. Вот здесь также вы можете заклеить скотчем, ну или клеем. Я для себя возьму клей и заклею это. Вот я беру вот такой вот клей. У меня здесь нету дырочки, поэтому я чуть-чуть капну. Вот здесь капелька вот такая вот была. И сюда тоже я вот так вот чуть-чуть мазанула. И вот теперь вот так вот задерживаем это все. А нашу крышечку от клея закрываем. Вот так вот придавили. И думаю, оно держится очень хорошо. Вот такой вот кошелечек у нас с двумя отделами получился. Также вы можете оформить это как подарок. Сейчас я покажу, как вам можно это оформить. Для этого понадобятся фломастеры и ваш кошелечек. Где же фломастеры? Ладно, сейчас нам нужно чуть-чуть магии. Вот так махнем руками, оставим, поделаем. И сейчас у нас должны появиться фломастеры. Вот и магия. Они появились. Теперь я беру синий мелочек. Если у вас есть мелки, это хорошо. Также вы можете раскрасить обычным фломастером вот здесь. Синий цвет. Вот. А я могу сделать вот так. Вот видите, беру, ложу боком и раскрашиваю. Если у вас есть мелки, это отличная DIY. Вот видите, она здесь как конвертик получается, как раз по нашей закрывашечке. Вот, проделаем вот это вот все хорошо. Потом вы можете также добавить еще цвета. Вот можно добавить немножко красного, и он получится какой-то там как-то непонятный. И вот мы добавим вот зелененького, и с этой стороны раскрасим чисто зеленым. Вот таким вот образом. Так. И вот здесь вот наш кармашек, нашу заклепочку. Также можете придумать какую-нибудь штучку сюда. И сейчас наши фломастеры должны исчезнуть. Они еще есть. Что? Та-дам! Они исчезли. И вот такой вот милый кошелечек с двумя отделами у нас получился. И его делать очень просто и легко. Всем пока-пока. С вами была Самодельница вещей.